ласточка, охота продолжается, да? Скажи, продолжается, только вот мешает мне окно. Окно мешает, кактус твой мешает. Да так бы я бы до него добралась бы, до этого голубя. Я бы так бы добралась бы. Добралась бы. Вот хвостом машет, машет. Ух, охотничек маленький, черненький такой. Скажи, я бы добралась бы до этого голубя. Вот. Нахохлилась, говорит, а стекло ж мешает. Да? Ну, вот я там голубенок вот сидит. Нахохлился, греется. А котика не может до него достать. Ай-яй-яй. Какая беда. Беда. Вот так я бы лапкой бы и все. А не могу. Не получается, да? Ластена, не получается.